Welcome back to Bitch MTV. Today we're reacting to Rem Digga. The song is called Mad Evil. Rem Digga has always been, like, so far in the channel, has not disappointed. So I have high expectations. All right, let's get to it. Покажи мне отметины времени, мой друг. Вхожу впитанный битами, это племени злой дух. Клеймо бараков, где зубы вылетают аж на раз при драках. Блажь для масс, это алая влага. Стой, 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 впереди пацан на голову больной. Скотина с пивной, волбл с пластиной стальной. Подари сечку чердаку, печку пиздаку. Каждому новому молодому быку рык глуши, ха, на реке плохиши. Без товарищей и стали не варики их туши. Чилом дреки тоже киллы, поверь. Опасны и вооружены человеки крокодилы. Надо мы дебилы хором встают. Молодыми потерял их приют. Половина полюбила потопачены пакетика водяры. После джаза дают ты тупотню база в дыму. Стенники ведут фразы к огню. Сразу к окну не распустишь ты, я тебя база. Sorry about that, let's get back to it. Кирпича белого, подвалы полны железа, грифов и драга спелого. Врага смелая, черняха, течет по трубам, волочет трупом. Боже, ломая, влечет на грубость. Падаль среда, падаль средь акров угля. Бордовый кровь, руда, кровь тет, пруда. Соленая байда, террора нора, пюра и пура. Крутая жгута, лютая вора. Even the children are crazy. Can we just admit this freaking beat is crazy? It's so simple yet it's so good. So good. But yeah, let's get back to it. Мигала, кломанная на себе. Не лейте слезы на корбе. Выплывет к берегам, и забили я лишь сильный индивид. Ты греби здесь сложенный меня. Вижу, тоже потребали браза кожаный футляр твой. Но дожили до дня, хоть и задела драма рока. Да в грамм дорога, сраный сок, река, планы кока. Ты не ищи предлога, дабы не начали плевать кровятины. Рожденные шелом свищи два бока. Первобытный нрав, пацан, ты прав. Если можешь мигом подломать ебало всем в крах бойцам. Этот безумен падок, зрак до раздора. Без предлога драки разбора. Строго со скорой, строго со сроком. Покажи мне свой футляр, потрёпанный днём. Шрамы на теле, шрамы на венах, за шрамы на всем. Стоны и плач по периметру дном. Безумная злогря с кровью слюна. This reminded me of like a day in the life of a kid in the ghetto. You see the crackheads. You see the gang members, you see the prostitutes, you see all the freaking, like, underworld, you know, quote unquote. I like this perspective. I like this type of rap. I don't know exactly what he was talking about, but to me, it seemed like he was talking about, like, the everyday struggles or the everyday life of a kid in the ghetto, essentially. And, you know, the beat, like I said, it was simple. The beat was good. From what I got out of it, I think the message was, like, you know, crazy. Like, it just reminds me of, like, West Coast hip-hop. Like, Latino, La Raza, like, I don't know. It's very similar type of beats. Eerie, with the same type of message. I don't know.
So far, Rem Digga has not, and I repeat, has not fallen off. He has the, let's say, what, four or five songs? And they're all good so far. But yeah. Like, comment, subscribe. I give this a 4 out of 5. Going on the playlist, most definitely. But yeah, on to the next. Like, comment, subscribe. Peace.